Сегодняшнее видео про цветок невероятной красоты, который стал мега популярным среди цветоводов всего мира. Он подойдет для выращивания не только опытным профессионалам, но и начинающим любителям цветов. Называется это растение фуксия. Огромное разнообразие ее красивых сортов, окрасок и форм цветов покорили сердца многих. Фуксию полюбили не только за ее красоту и неприхотливость. Это универсальное растение можно выращивать как кадочную и ампельную культуру и формировать даже в штамбовом виде, как миниатюрное пышно цветущее деревце. Такое растение сможет украсить территорию сада, террасу и зону отдыха. Фуксию выращивают как комнатный и садовый цветок. Единственное, что в регионах с суровым климатом в открытом грунте она не перезимует. Поэтому саженцы обычно высаживают в контейнеры, которые с осени заносят в теплое помещение. Хотя есть и более выносливые виды с устойчивостью к небольшим заморозкам. Этот эффектный цветок без преувеличений стал мега популярным во всем мире. Ведь при несложном уходе он сможет удивить и порадовать вас своим красочным, невероятно обильным и долгим цветением. К тому же селекционеры сумели вывести не только комнатные, но и великолепные садовые сорта, которые способны менять окраску своих цветов. Очень интересно наблюдать, как при смене освещения лепестки фуксии из нежно-розовых тонов облекаются в насыщенно-лиловые, фиолетовые или малиновые оттенки. Друзья, большая к вам просьба, поделитесь своим мнением и опытом выращивания фуксии. Ваши знания не только интересны, но и очень важны. Я также благодарна всем за ваши лайки, добрые советы и комментарии. Не забывайте также оформить подписку на наш канал, чтобы всегда быть в курсе выхода новых видео. Свое название это растение получило в честь немецкого ботаника Леонарда Фукса. Интересно и то, что в дикой природе фуксия произрастает в виде невысоких деревьев и кустарников, обычно на территории Южной и Центральной Америки, а также Новой Зеландии. Хотя встречаются и более высокорослые разновидности, которые достигают высоты 10 метров. В Новой Зеландии ее древесину даже используют в сфере строительства. Зацветает фуксия уже с весны, а заканчивает лишь в конце осени. Ближе к зиме у растения начинается период покоя. В это время кустик необходимо поставить в притененное и прохладное место. Подкормки не вносят и поливают очень умеренно и редко. Важно, чтобы в холодный период фуксия отдыхала и набиралась сил для последующего сезона. Если же растение зимой будет получать хорошее освещение, тепло и частый полив, обилие цветов в весенний-летний период вы, скорее всего, не дождетесь. Чтобы цветение длилось как можно дольше, летом кустики несколько раз обрезают, стимулируя ветвление и образование новых побегов. Старые и удлиненные ветки обрезают на 1/3. Также необходимо вовремя удалять увядшие цветы. Удобрять фуксию начинают уже с апреля. Обычно подкормки вносят по сентябрь, примерно 1 раз в полмесяца. Для обильного цветения кустику потребуется хорошее, но рассеянное освещение. Удивительно, но это теплолюбивое растение может сбрасывать цветы в особо жаркий период. Летом фуксию можно опрыскивать по всей кроне. Делают это только мягкой, отстойной водой комнатной температуры. Имейте также в виду, что этот цветок не любит застой воздуха. Помещение, где находится цветок, потребуется чаще проветривать, а в теплое время года горшок с фуксией можно выставлять на открытый балкон, в сад или на террасу. Для посадки необходимо подготовить питательный грунт с нейтральной или слабокислой реакцией. Почва должна хорошо пропускать воздух и влагу. Для этого в состав можно добавить крупнозернистый песок или агроперлит. На дно горшка обязательно укладывают хороший слой дренажа. Иногда даже при хорошем уходе цветок может сбросить свои бутоны. Происходит такое от того, что растение что-то потревожило. Возможно, его в этот период переставляли с места на место или разворачивали другой стороной к освещению. Имейте в виду, что в период цветения и закладки бутонов фуксию нельзя лишний раз беспокоить. Сквозняки и резкие перепады температуры тоже ей вредны. Также цветущую фуксию потребуется вовремя поливать и удобрять. Пересушивание почвы приведет к скудному цветению и сбрасыванию листвы. Если вы найдете несложный подход к этому растению, оно непременно одарит вас своей красотой и, возможно, даже плодами. Немногие знают, что ягоды фуксии имеют приятный кисло-сладкий вкус. Они не только съедобные, но и полезные.
Ее плоды применяют в кулинарии и косметологии, а также в качестве лечебного средства. Для размножения используют семена фуксии и ее черенки, хотя второй метод намного проще и эффективнее, ведь сеянцы могут не повторить сортовые признаки материнского растения. Нарезанные веточки можно укоренять в воде и во влажном субстрате. Обычно укоренение черенков проводят после обрезки кустов, которую делают несколько раз за сезон. Фуксия довольно хорошо укореняется и способна дать корешки даже в воде в течение 1-2 недель. Цветущая фуксия без труда украсит любое место в саду, ваш балкон или домашний интерьер. Ее цветы всегда привлекают к себе внимание и очаровывают своей изысканной красотой. Неудивительно, что это растение уже много столетий является одним из самых популярных среди комнатных и садовых культур. А в давние времена его даже считали магическим. Говорят, что фуксия способна пробуждать энергию творчества и развивать интуицию. Она также позитивно влияет на здоровье своих обладателей, снижая риск возникновения многих заболеваний. Интересно было бы узнать мнение зрителей по этому поводу. Действительно ли фуксия обладает такими позитивными качествами? В любом случае, этот эффектный цветок способен очаровать своим цветением кого угодно и каждый год дарить свою красоту уже с весны и до самой поздней осени. А если вам это видео было полезным, не забудьте, пожалуйста, поставить лайк и до новых встреч на нашем канале.